Здравствуйте. Значит, у меня теплые вещи для одного бойца. Теплые любому бойцу, который защищает нашу Родину. Теплые вещи, только кроме обуви. Все здесь полностью мы с внучкой вот пришли. Она даже вот написала для им послание для бойцов. Все вот. Эти, эти вещи, я сам военный, я носил, я в Германии прошел в них. Они, конечно, не новые, но теплые все. И я хочу, чтобы мы победили. СВГ, группа, батя. У меня западная группа войск была из СВГ. Меня зовут Александр Иванович Кириченко. Да, я на Петровского живу. Да. Виктория Николаевна. Лариса, смотрите, вот здесь что хотелось бы дать бойцам. Чтобы бойцы вернулись живыми. Вот она написала мне а послание. Сейчас секундочку, скинуть. возьмем. Вика. Еще фамилия. Ребенка я вам сдала. Он стоит, я его вижу. Так, пожалуйста, девочки, возьмите это. Спасибо вам большое. Низкий вам поклон. Еще раз, еще раз разверни, да? Еще раз. Девочки, как вещи? Обходи вот так. Давай сюда, давай, давай, это давай. Сейчас они Давай, давай.